Mm -hmm. Ну дивись, таке може бути, але я сьогодні в принципі дивилася це питання касати газу. І там падає, що в будь-якому випадку Україна з яким-то образом вийде, там карта шута падає, карта шута не завжди как бы дурак, шут і так далі. Это -то, То есть, що там придумаємо, виходить з положення, Ну, тут так, да, тут реально конфлікт, потерка жезла, пятерка кубка есть, да, там вони мучаться. Тобто, замість того, щоб зараз а, почати більше підтримувати Україну, навпаки почнуть а, нам сувати палиці в колеса. Прявтоні як було била такі станція. Нічого нового. Також йшла розмова про те, що зараз морози в Україні, що якщо продовжаться ці морози, то тоді теж ймовірно стабілізаційне вимкнення світла, електрики загалом по Україні чи дійсно до цього дійде? Ну, може бути. десятка м'ячей падає зразу, спов'яшений падає, десятка пентаклі, тобто. Може бути, злочення також в коментарі під нашим в інтерв'ю. попереднім був коментар з проханням запитати у тебе про те, чи правда, що над великими містами України розпилюють хімію з гелікоптерів. Під цим коментарем, чого я його обрала, це було запитання, і під ним ще десяток. Від людей, які теж бачили, чули про це. Чи дійсно таке відбувається? Mm, я сумніваюся, що сорока міще зістоїсть викладає вот зразу. Ні. Це фігня какая. -то. Все це mm. чутки, просто іпсошна абсолютна інформація. Так, да, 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 так, так, і є. Я думаю, не знаю, як вони в ракети вкручувати в дрони, от це вот другое, вероятні всього. А касательно того, що на вертольотах літають прям ну, такое. Не знаю, откуди придумано, для чого. Також ми раніше говорили про те, що за кордоном в деяких країнах починає з'являтися лазерна зброя. Чи на сьогоднішній день така зброя є в Україні? У лазерна зброя нет. Повіше не падає, мечей камічає, нет. Такого нічого у нас не чи йдуть перемовини про те, щоб все ж таки передати Україні таку зброю? Або можливо, виробництво в Україні планується такої зброї, чи вже є? Ну, смотри, можливо, все-таки сположені выходить, що своє, тому що падає, типу, четверка пентаклі з луною. Це вот. наше производство сразу. карта собственности. А, Чи за останній час, перед тим як перейти до інших запитань, хочеться дізнатися у тебе, чи були якісь певні перечуття, застереження щодо небезпеки, яка може бути найближчим часом? Ну, я знаю, що вони вроді сьогодні там якийсь то прорив у них в Херсонській області, в Росіян. Вот. Не знаю, там в новостях напишуть або ні, але як є. Я просто по картам смотрела. У меня там еще военная, потом как бы я спросила специально у тех пацанов, которые там находятся, типа там, действительно какой-то прорыв был. Ну, я думаю, что это все отобьют. Вот просто сейчас так новости начали сходиться воедино. Получается, нам тогда падало еще перед Новым годом, что будут какие-то наступления на Херсонскую область. Потом нам падало, что Трамп будет у Путина помогает, чтобы Путин был жест доброй воли. и Херсонская область, видишь, что ты, да? Сегодня падаешь, там какие-то прорывы, то есть уже какая-то движуха какая-то пошла в Херсонской области. То есть, по сути, это, что мы предсказывали, оно все идет, идет вот по, пошагово И теперь у меня просто вопросы сходят сразу. Я переживаю за пиковые тузы, которые падали на апрель. То есть, типа, если все ну, не по плану, если все пошагово идет, так как оно там падало по предсказаниям, типа, чего весной ждать? Меня раздражает, я пока не знаю, что весны пока как бы очень не наступило. Мы не можем это нормально посмотреть, но это потом уже весной будем смотреть. И сегодня у меня еще какой-то сон снился, типа я стою на Прокордоне, и короче, мне говорят, что хорошие новости какие-то подъехали. Я не поняла вообще, какой это прокордонник, а к чему это, что это. Вот. Смотрела сегодня, вроде как, ну опять-таки падает карта Солнца. Типа, это либо Крым, либо я уже даже думала, может, какую-то помощь дадут, типа, знаешь, с какой-то страны, типа Эмиратов, потому что, ну, типа, Солнце это может какая-то жаркая страна просто быть какие-то там шейхи или что-то еще. А потом думаю, блин, а почему это не может быть, что девятка Пентаклей, Солнце, почему это не может относиться к тому же Херсонск, к той же Херсонской области, например, да, девятка Пентаклей здесь не как помощь какая-то, как подарок. Типа, ну, жест доброй воли, я не могу по-другому назвать, да, они так это называют, просто поэтому я так говорю. Типа, жест доброй воли. С... Свалить оттуда, свинтить. Ну, как-то так. И опять сегодня, да, показывают одно и то же, ну, посмотрим, не знаю. Все вокруг юга крутится, понимаешь? Такою. Так, будемо періодично проглядати це питання і, можливо, з часом стане більш зрозуміліше, до чого це, але в будь-якому разі, те, що тебе сповіщають про хороші новини, це вже дуже дуже хороший знак. Ну, це так странно було, я а... стою на прикордоні. мені такі, і хороші типу, новості. Я просипаюся, я не зрозуміла нічого. Ви, Альо, знаєш, там ну, взагалі. Все тоді просимо продовження сон, продовжся сьогодні. Будь ласка, нам потрібно. Рада, така, а, ну, понятно, говорю, ясно. спасибо, говорю. Ясно, понятно. Ти а, минулого разу ми записували інтерв'ю, і ти казала про те, що м -м, планується обстріли 14 лютого. Mm. Чи щось змінилося, чи все ж таки? А Нет. Плану его Нет, там по картам, не ну, типа уже как бы, просто опять-таки смотря где, там падает все равно праздник, типа что там, я всегда даю три дня до и три дня после, да, там падает, что праздник, они должны обстреливать, вот, они планируют, поэтому я думаю, что так оно и будет все. Починаючи від сьогодні до 14-го, включно і потім а теж три дні це такі досить небезпечні даты для України. Учитывая, що завтра полнолуние будет, и учитывая, что там сейчас ну, циклично не очень хорошие дні, на полнолуние кончена. Вот, ну да, у них обострение типу типа завтрашнего дня. полнолуние. у всех обострение пойдет, не только у них, кстати. У кого проблемы с нервной системой, у кого там психические розлады есть, и у кого нестабильное. Это, походу, у всех сейчас, поэтому обострение будет у всех. Запасайтесь эти... за с Да, и в эти периоды, то есть обостряется все, и как раз могут какие-то ситуации происходить. Кстати, касательно полтовчан, полтовчане, вы помните, нам мы тогда предсказывали с вами, я уже не помню, на каком канале я уже запуталась. Предсказывали, что будет что-то с торговым центром, который, типа, я говорю, карта либо карта какая-то, либо, говорю, шар земной, либо я не понимаю, что это вообще. И там какой-то то ли торговый центр «Мир» сегодня минировали, то ли что -то, типа того, прям минировали. Но, э, то есть оно как бы все сошлось, все совпало, но если, допустим, когда летит орешник, я знаю, что оно пустое, там валет пиковый, то, допустим, сегодня, когда я просмотрела про этот «Мир», там карты не очень выпали. Поэтому я считаю, что Минирование сегодня было не пустое, то есть действительно что-то там они могли найти в плане мин. Бровары тоже пустые были, там падал валет пиковый. На Полтаву сегодня не выпало типа валет пиковый, то есть я так понимаю, что там реально что-то было, значит. Так что аккуратнее в этом торговом центре, там не гуляйте, не шастайте. Или экватор он назывался, или как-то так. Короче, что такое. Если просто кидали, я так одним глазом посмотрела, я уже не помню. Вот. Загалом по Полтаві, тому що дуже багато зараз повідомлень про те, чи не взялися саме це місце. Я спорювала, не Полтаву, я і Київ спорювала, і Полтаву, і Одесу, це просто от, ми якраз з того поздно вийшли. Все поки залишилося, як я і говорила, по обстрілам по Києву, по Харкову, в частності, по Дніпру, Полтава, і Львовську область я не дивилася теж, там вони будуть бити опять по енергосистемі, і там якась фігня з газом падає по Львовській області, я поки не зрозуміла теж, що це. От мене сейчас больше смущають все равно вот эти вот моменти з проривами в Херсонской области. області, то наступлення. Я пока сейчас про обстріли навіть не думаю. я Думаю про це вот. щодо терактів, коли ти тоді сказала про те, що будуть ймовірні ці теракти, да, ну, да, да. дуже... Дуже... дуже просили подивитися, чи кривий ріг теж це зачепить, чи можуть відбутися теракти у кривому розі. Мы смотрели, вроде по многим городам, мы по Дніпру мы смотрели по Кривому рогу. Что так, так. По Крывой не, не бачила я, щоб ти говорила про нього, тому... Так це ж про все города сказано. Ні, подожди, нифига подобного. Говорилось про Кривий рог, про Дніпро і так далі. Звісно, это все было в совокупности. Я, я ще помню, спрашивала у кого-то, не помню у кого з интервьюером, говорю, это ж там, типа, все, в той сторону. Кривий рог, наскільки він далеко від Дніпра, почему, ну, то есть, ну, это ну, все було. Так, так, це область, так. Ну, так это же говорилось тоже. Помню, даже предсказывалось куда. Я просто не хочу ну, повторять одно и то же, потому что потом мне люди говорят. Ну, они меня просят повторять, просто я, я могу сказать, я могу забыть об этом, поняла уже. Потом предсказание сбываются, они меня сами кидают. Я просто не хочу вот, это вот сейчас вот этой каши всей. То есть касательно терактов, смотри, я уже говорила тоже. До этих терактов говорю, будет теракт. Я говорю, какая-то херня, фонит, все. Они начали минировать все вокруг, понимаешь, сейчас касательно того, что это будет дальше. То есть пока я не вижу того, что все это успокоилось. Вот меня сегодня смущало полтава, потому что когда я разложила, когда мне показали, да, что вот там минировали, вот смотрите, если по броварам я была уверена, что эпицентр, который, который нам фанил, это пустое, то вот Полтава, это торговый центр, который сегодня минировали, запомните, будет еще раз в этом же торговом центре. Но там не выпал валет пиковый, а когда валет пиковый не падает, ты понимаешь, что, ну, значит, как вы ну, понимаете, да? Вот, и что еще хотела сказать. Мы-то спрашивали про Полтаву, про обстрелы, и мы спрашивали про Бровары, то есть тоже шла информация про обстрелы. А это заминирование. То есть получается карты, иногда минирование, теракты воспринимают как обстрелы. То есть для карт обстрелы это тоже теракты, понял? Поэтому она иногда может попутаться. Вот, это вот я что хотела сказать. Ну в будь-якому разі, ми розуміємо, якщо ти називаєш це місто, значить, є загроза ймовірного удару. Чи локація, так? Чи локація, локацію то... просто, да, пока просто. Я вже я вже п'ять тип інформація підтвердилась касательно з мінуванням було. Тобто це не обстріл, типа конкретно торгового да. центру, а міни. Ну, окей, хорошо. Да, ну опасность там є, і вольтапікового не випало. Коли вольтапікового не падає, то розумієш, що це не пустое було. Значить, сьогодні дійсно там щось там нашли, якусь вибухівку чи що там ще. Или Якщо не знайшли, там воно є, просто ви должны как бы искать, значить, тому що ну, я ж не знаю, там ДСНС приїжджають, хто приїжджає, там же розбирають все. Это. Или будет еще раз буде в ближайшее время. Ну, потому що по картам там показує. Та вот, да, действительно все було. Ти сказала, що зараз більше тебе турбує тема наступів, тобто буде відбуватися певне загострення. Ми, в принципі, зараз його да. вже бачимо щодо Харківської області, дуже турбується, чи не буде повторної окупації міста Ізюм. Що посмотрю, ну да, хорошо, давай. Не віжу пока окупації ні якого Ізюма, зато я віжу твітки карти, твіткиймання на юг. Я ж не знаю, що там по югу происходити буде. Но, в принципе, по датам мы тоже угадали. Потому что мы тогда, когда еще до Нового года, мы же говорили, что это будет все там начало, типа в конце января, типа февраль. Вот там какие-то прорывы по югу. И вот опять карты меня склоняют к югу. Ну, то есть им... сейчас картам, извините, насрать, как я и говорю, да, на остальное. Им сейчас юг. Вот тупо все вопросы, которые про наступление, все по югу у них. Не знаю, что там происходит. И как бы мы же там не находимся, но просто вот постоянно одно и то же. Даже сегодня, когда мне сон снился, типа мне говорили, про, на, прокурдоне, я на прокордоне стояла, когда я просматривала шоу, это мне показала карту солнца. Я уже не понимаю, что это такое. Я уже думала, может, это Крым, блин, но а причем из прокордоне тогда. А потом я думаю, смотрите, а Херсонская область поделена на две части. То есть, по сути, есть же граница правобережья и левобережья, правильно? Может, да. это к этому? Может, хорошие новости о том, что мы просто по носу у нас стучим? Потому что после этого во сне у меня было, типа, что я как раз-таки возле моря. Но просто я понимаю, я просто в марте улетаю в Эмираты, вот, на неделю. И я, ну, я думала, так ко мне относится. А может, это не ко мне относится, типа. Ну, опять-таки, может, это Херсонской области. То есть карта солнца же может падать и туда, и туда. Я еще думала, может, типа, нам просто Эмираты, Но Очень рано мне мою поездку показали. Это очень рано. Еще февраль не закончился. Мне так рано не показывают. Мне пока это не интересно все поездку мне покажут там перед вылетом за неделю, понял, например. Значит, либо это нам Эмираты, какие-то шейхи, не знаю, там у нас, может, какие-то контракты с Катаром будут, что-то еще. Или это из-за того, что новости мне сегодня подтвердили касательно Херсонской области, или это вот это, еще один вариант, третий. Я просто это детально не могу посмотреть, потому что не могу пока в этом копаться. А почему? Потому что когда-то мы выходили с новостями тоже в эфир, я помню, как сейчас, оно не, проигра... Или... не не проигралось пока еще. Касательно Крыма. Что будут какие-то сюрпризы, помнишь, для Крыма там четко показывала, что да. это будет. И мы не знали, что это. Что карта Солнца, она больше на Крым показывает. Ну, скупка больше на Ферсон, там водосховоще было. Оно сейчас падает перевернутым постоянно, типа, что его нет уже. А тут Луна и Солнце, видишь, что-то скрытое по Югу. Не понимаю пока вообще, о чем речь. Я уже сегодня и, и, и то трактовала, и так трактовала, и так. Поэтому я себе дала три варианта. Пока не знаю, какой правильный, надо подумать об этом во всем. Просто очень спонтанно все это получилось я работала, не было времени даже у меня посмотреть. Вот. Но раз скрытая информация по югу, значит, пока мы не можем копаться в этом. Скрытая. Это получается, мы будем копаться. Сейчас, сейчас кажут опять, что мы сливаем информацию. И, упаси Боге, там что-то знаешь, как бы будет ну, короче. Лучше да, что... не про, ну, цих смотри, учитывая, что как бы я под присмотром у всех нахожусь, я знаю, что у меня все смотрят, кому как бы не лень, то наверное не хотелось бы в этом копаться пока, чтобы там кому-то не навредить, mm -hmm. поняла, чем-то. Ну типа мало ли, там пацаны сейчас деокупируют, а я такая, о, смотрите, короче, да, еще может что-то, что, -то, что -то не то лишнее сейчас ляпнем, и не надо пока. Не Добро, надо, карты показали нас... типа скрыто. Все. Нашу сторону взагалі не зачіпаємо. Давай зараз просто тоді, враховуючи, що, що ти сказала, загострення будуть відбуватися на фронті. Подивимося, де найбільше буде зараз зосереджений ворог, де найбільше будуть просування ворога зараз. На. Можемо одразу роз, розділити по одній карті кинути на всі території прифронтові. Да, Ні, просто спросимо два да, да. Давай. Ну, и что это за территория? Область, покажите. Ну, смотри, э, линия нуля, типа она никуда не отходит от нас. Это, это факт. Линия нуля, это у нас все-таки, что ну, же понимаешь, что Донецкая, Луганска, но ну, они как-то бы вот они есть. Ничего, ничего не меняется. Потом тройка жезлов, тройка жезлов здесь морем прорисовка. То есть я так понимаю, что все-таки вот тут корабль плывет. Все-таки это с Херсона больше относится. То, что обстреливается на юге, больше всего. Тут карта от, ой, башни и тройка жезлов, тройка жезлов с кораблем. То есть это Херсонская область, потому что, ну, Херсонская область больше обстреливается, чем Крым. Серьезно, давайте по-честному, да? Касательно Запорожской области. Но ну это тоже юг считается. Тут просто выпала э, Луна. Атомная станция, то есть я понимаю. Десятка мечей, карта повешенного. Какие-то движения по той территории, там, где до длительный период тупо стопы стопы какие-то были. Что это за территория такая? Все равно карта, вот смотри, все равно карта солнца, да? То есть я так понимаю, что... А, ну да, все, смотри, солнце и двойка мечей. То, что поделено на две части, все, понятно. Сейчас там в Херсоне какая-то дичь, я не знаю, что там происходит пока. Что-то там сейчас, конечно. Может, в новостях напишут, посмотрим. То есть все правильно, то, что мы смотрели изначально, ничего не поменялось. Это это юг. Что Сумской области, сейчас будут э, на наступающие операции сама на те территории? Ну, тут жезл падает, типа, какие-то действия, но я бы не сказала, что это серьезно. Тут карта плохая такая не выпала, чтобы сильно прям, ну типа про наступление конкретно полномасштабное. Так же, как когда я смотрю Днепропетровскую область, раньше такого не было никогда. Сейчас падает постоянно одно и то же, я вот сегодня смотрела и там шестерка падает. Шестерка это, ну, это, ну, да, движение типа какое-то не планируют, но это мелкое, поняла? Но падает. Раньше не падало никогда под Днепропетровской области движение какое-то. Всегда просто обстрелы падают. Сейчас падает четко движение. Если падает движение, я уже понимаю, что будет какое-то... Может, они зайдут, все обосрутся, по носу им настучат, как бы, да, и до свидания. Все. Но будет движение какое-то. Шестерка — это мелкое. Это как вот ДРГшники на Сумщине, например. Если полномасштабное было бы наступление, падало бы, ли туз, тузы падали бы, или что-то ну, поболее. А тут просто такое, что, знаешь, непонятно. Но показывают карты, да, они воспринимают действительно, что Россия наметила в себе какую-то цель, и на Днепропетровской области, на Днепропетровскую область могут они там пойти, но это мелкая шестерка падает. Тобто, тих результатів, які вони бажають, вони не досягнуть на цьому Зараз Я по картам этого не вижу. Ну то есть мені не показало там, що буде какой вообще прям жопа какая-то.